Мы познакомились здесь с потенциальными инвесторами. Что? Там мы записаны на их курс, поэтому в декабре мы... Однозначно улучшим нашу презентацию и найдем еще... Инвеста. Наш секрет в идее проекта, в который мы искренне верим. Помог Инвест Базар и помог, в частности, Олег Иванов с самого начала, потому что он принял огромное участие в подготовке презентации и дал какие-то определенные ориентиры, именно на которые мы опирались. И в связи с этим мы умудрились привлечь инвестиции уже на стадии подготовки. Онлайн-бизнес, они, как правило, могут быть достаточно э, по привлечению капитала. Благодаря этой площадке мы заявили о себе. В ноябре месяце встречайте наши филиалы в своих городах. Я как бы в это поверил. Приехал, участвовал, пришел, увидел, победил. Очень хорошее наполнение э, и состава инвесторов, и состава проектов. Это именно не только там, венчурной индустрия стартапа, а именно реально работающий бизнес. Организация самого инвест-базара достаточно грамотная и конструктивная. И, честно говоря, влюбился в эту площадку. Хочешь денег, делай бизнес. И не бойся ничего. Уровень проекта в целом достаточно высокий. Могу оценить, потому что это не первый инвест Базар, на котором я участвую. Сами команды, они готовятся к выступлениям. И в целом те проекты, которые вот они представляют, они ну, дышат какой то новые идеи, какие-то интересные в целом и для рынка, да, и для дальнейшего развития. Предпринимателя. То, что делает этот бизнес а, на нашей площадке, то, что у нас появляется все больше онлайн-аудитории, это люди, которые в конце концов друг друга найдут, и мы этому стараемся помогать. Ждем вас на Инвес Базаре. Наша основная э, задача ⁇ это объединить э, вот это сообщество как частных инвесторов, так и предпринимателей, сделать так, чтобы проекты росли. Друзья предприниматели, друзья начинающие или опытные инвесторы. Э, от себя лично хочу вас пригласить на наш очередной инвест-базар. И давайте дружить, потому что на партнерстве и на дружбе на самом деле значительно больше создаются ценности, чем на каких-то транзакционных сделках.